Добрый вечер, уважаемые коллеги. Добрый вечер, уважаемые коллеги. Владимир Николаев и Николаевский межрегиональный развития человека Украины. Вот. Мы давно уже много лет занимаемся перспективами развития экономики АТК. И вот что я хочу сказать. Сегодня много говорили, и в этом законе много говорится о торговле интернет-магазинов, торговле сети супермаркетов. Конечно же, это все важно. Но давайте не будем забывать о том, что Украина в первую очередь это аграрное государство и удельная масса производства валового внутреннего продукта это производство сельскохозяйственной продукции, которая сейчас находится на низком уровне. В законе нигде не написано и не упомянуто приоритетное направление для производителей сельскохозяйственной продукции. Простыми словами говоря, как простой сельский э, мужик может вывести на рынок 10 мешков картошки, его туда попросту не пустят, потому что рынок четко контролируется. Фиксированной ценой, тут же его встретят перекупщики Это нигде не отображено в законе. И вот здесь, и вот здесь мы должны включиться этот закон, нужно предусмотреть. В первую очередь нужно уделить внимание производству аграрной продукции. Второй аспект. Вот что мы предлагаем? Мы предлагаем э, сделать дистанционную регистрацию. Про потенціальних подавців, скажем, на следующий базарний день. я з вами ціна, Що сьогодні просто пересічне братник на базар? Я скажу, що тільки в мережі, мережу, мережу мережити потрапляє. А на базар не потрапляє маленький відповідь, ну, не потрапляє на базар і ніколи. І вони すごい